У Линзы, я вижу, трусы поспадали. Он стоит офиевший. Он услышал, тетя Соня, дядя Дима, короче, смотрит на меня, и я понимаю, что ну, блин, надо, короче, ну, что-то говорю, ну, тетя Соня Дядя Дима, я говорю, точно есть, я говорю, Вася, не чешешь, я говорю, нам. Он да нет, пацаны, начинают доставать, короче, там по пару пару пачек, две пачки тети Сони и две пачки дяди ну, Димы. Это... Я говорю, короче, я говорю, пацаны, я говорю, давай сюда, тетю Соню, дядю Диму. Я говорю, а мы сейчас, короче, вам, ну, у нас там есть чуть-чуть, мы сейчас дадим вам подсняться. Они, да не, пацаны, типа, ну, давай, мы, типа, короче, зайдем вместе, потому что, ну, что здесь стоять, сейчас мусора или что-то какой-то движ. Ну, начинает напрашиваться, Линза открывает двери, и говорит, давай сюда, тетя Соня, не Дима, Вася, начинает, ну, тарит, бля, пацаны, вы что гоните, типа, не чудите, нам хреново и так, говорю, что, ну, здесь ждать, стоять, мы и так здесь уже нормально висим. Короче, все, начинается диалог, все, Линза говорит, ладно, давай, все, заходите сюда, только, я говорю, вообще тихо, не базарьте, вообще тихо, заходите туда, в эту кибитку. Ну и мы, короче, начинаем все туда перемещаться. Ну и все, тут зашли в кибитку, и наша дружелюбная компания уже пополнилась, увеличилась. Нас стало 6 человек. Ну и, значит, ну Линза начинает же у них интересоваться дозняки. Говорит, что у тебя сколько дозняк, Вася? Ну, чтобы понимать, сколько надо. Он говорит, ну, у меня пятерка там, второму там тоже 5-7, там, третьему там 10. Он говорит, по кубу, короче, ну, вмажите такие, типа ну в плане по кубу типа ну линза мы ну, типа ну таблетки ну а, а линза пытается уже э, как бы обесценить эти таблетки типа так а что таблетки типа что типа ты за таблеток хотел в космос улететь вася тут типа хотел именно нормально чтобы тебе и на утро может было но ну, было ну а на самом деле оно по линзе видно что все ну нас и по мне видно нас таблетки упаяло. ну упаяли и надо было как-то выходить из этой ситуации потому, потому что ни в коем случае чтобы они не узнали что у нас такое количество. Я говорю, короче, Вася, по кубу так по кубу говорю, потому что, ну, у нас дело вообще осталось фонарь, у нас там 8, 8 кубов, если будет, то класс. И я, короче, цыгану маячу, я помню, что он как раз отливал там восьмерку куда-то, ну, где-то приблизительно вот эту кубатуру. Я говорю, дай эту колбу. Он что, ну, что там, я говорю, тогда сюда. Дает колбу. Я говорю, вот, 8 кубов делаем, говорю, блин, а делаем сколько таблеток бодяжим. Они, короче, ну, там Линза говорит, ну, давай там три того, и там три того. Я говорю, бля, пацаны на столпах. Говорю, давай гулять, так гулять. Давай пять того и пять того. Все-таки. О, давай.